Рамазан Гаджипуратович, у вас такой обширный опыт, вы прошли и советскую национальную политику, и Ельцинский совет федерации, и нулевые, и главу Дагестана. И вот в связи с этим хотелось бы задать вопрос. На ваш взгляд, что из советского опыта по работе с народами стоит сохранить, а от чего уже давно пора отказаться и использовать какой-то новый опыт в национальной политике? Советский опыт, он ведь строился на других основах, потому что там был социализм. Там не было олигархов, там не было капиталистов, там не было феодалов. И поэтому провокаторов было мало вообще. Хотя хватает их всегда. И кроме того, советский опыт – это все-таки была господствующая идеология, чего сегодня нет. Советский опыт – это были правильные, неправильные, но были убеждения какие-то у большинства населения. Было какое-то мировоззрение. Была какая-то культурная идентичность. Понимаете, в целом, соответственно, национальное самосознание формировалось на других основах. Да. Это предполагало вообще сотрудничество народных масс, рабочих и крестьян. Понимаете? А сегодня мы, я думаю, просто продолжаем те традиции, хотя основ уже нет. И экономические, и политические, и духовные, и так далее. Хотя президент страны старается за последние десятилетия формировать какие-то основы, но в большей степени выручает сам президент. Его комментарии, его выступления, его добрые слова в адрес разных народов, национальностей. Вот это как-то успокаивает, как-то, значит, людей настраивает на сотрудничество и так далее. Вот я еще раз говорю, вот когда я работал главой республики, там пригласили группу из Ленинграда, которые анализировали вот эту информационную деятельность вокруг главы и так далее в Дагестане. И эти эксперты, которые приехали, они написали, что 80% информационной работы держится на главе республики. А люди, которые должны это распространять, они даже не могут из высказываний главы делать такие нарезки хотя бы и разместить их по источникам информации и так далее. Поэтому сегодня совершенно другая национальная политика. Но понимая это, я 10-15 лет тому назад, как председатель Ассамблеи народов России, передал в Госдуму законопроект на 40 страницах «Правовые основы развития межнациональных отношений в России». Все остальное временно. Сегодня есть Путин, завтра неизвестно, кто придет. И неизвестно, какие у него будут ориентиры. Понимаете? Придет какой-то типа учителя-режиссера. Понимаете? Поэтому очень трудно определить. Но гарантии у граждан должны быть в праве. А Россия, она исторически боится почему-то приступить, хотя
были такие целые издания, разработки, называлось «О правах инородцев», значит, Российской империи. Ну, и в советский период тоже, кстати, при всем благополучии, вся власть в руках рабочих и крестьян, но обеспечить правовые механизмы межнациональных отношений не смогли. И сегодня это. Пока, я еще раз подчеркиваю, мы держимся на высказываниях, на указах президента. А правовых механизмов мало. Это плохо. А говоря о национальной идентичности, вы не раз в своих трудах и выступлениях говорили, что национальная культура, она должна быть константой. А сейчас мы вот и в Осетии, и в Дагестане видим, как национальная культура очень быстро размывается. Молодежь уезжает, забывает язык. И вот хотелось вас узнать, вот с точки зрения государственника, да, вот какие институции могут позволить остановить этот процесс? Школа, семья, государство или, может быть, религиозные организации? Вы понимаете, был такой немецкий философ Макс Вебер. Он писал, что при самом глубоком анализе экономики и политики я прихожу к выводу об определяющей роли культуры. Вот в целом наша страна – это страна культуры. В целом культурные люди. Но очень мало обеспечено вот этой культурной основе человеческой деятельности, человеческих отношений, человеческого общения. Я уже не говорю межнационального, межэтнического, межконфессионального и так далее. Понимаете? Поэтому культура определяет во многом. Но противоречия тоже могут быть межкультурные, когда одна культура одни ценности, вторая культура другие, у одной культуры одни взгляды, у второй культуры другие взгляды. Отсюда и роль вообще государственной культуры, государственной культурной политики, которая была утверждена президентом в 2014 году. Я был членом рабочей группы, как член Госсовета. Поэтому, мы, по-моему, про этот указ президента уже почти забыли. Но надо, чтобы общество, государство максимально было ориентировано на культуру. Без этого ничего не будет. Понимаете? Просто есть куча фраз, фразеологий, за которым почти нет содержания культурного. Хотя возможности культурные есть. Вот я, например, по-моему, один единственный руководитель из субъектов федерации, который разработал специальную программу региональной культурной политики, то есть дагестанской региональной культурной политики. Никто этим специально не занимается. Понимаете, общие разговоры. Потому что в Осетии одна культурная основа, даже при всей близости. В Дагестане другая, в Чечне третья, в Ингушетии четвертая, в Кабардино-Балкарии и так далее. В Краснодарском крае тоже, в Ставропольском. Мы говорим, что мы россияне все, но мы очень разные. Здесь есть и территориальные различия, здесь есть и географические, здесь есть и природные различия.
Здесь есть и культурные, и нравственные, и традиции, понимаете, обычаи. Очень много вот этих моментов, которых надо учитывать. Ну, для этого, я еще раз подчеркиваю, эта система должна быть, начиная с семьи, обучать надо в том числе родителей, понимаете, в том числе детские садики, в том числе школа, в том числе вуз. Вот я работаю в вузе, но читаю там основу государственности на первом курсе. Я когда прихожу, я задаю некоторые вопросы. Что такое Конституция? Значит, что такое, какая российская культура? Сколько национальностей в стране? Понимаете? 90% людей, которые 11 лет учились, почему-то мы над этим не думаем. 11 лет учиться и выйти оттуда ничего не знающими. Это надо постараться вообще, так сохранить себя. Понимаете? Почти ничего не знают. То есть тут определяющая роль государства все-таки. Нет, при чем тут государство? Если я не захочу учиться, государство меня не заставит. А если я захочу учиться, государство мне не сможет особо помешать. Вот я получил образование самостоятельно. Ни медучилище, ни университет меня особо ни к чему не учили. Я сам, вместе с братьями. У меня брат закончил, он был на доске почета в университете, исторический факультет. Понимаете? Очень важно, вот до сих пор я, например, каждый день читаю где-то 200-300 страниц. Понимаете, я пишу там 10-15 страниц в день. А если я этим не буду заниматься, я потеряю форму. Я играл за сборную Дагестана по волейболу. И я видел, когда человек берет мяч, вот он подходит, берет мяч. Я уже знаю, играет он в волейбол или нет, потому как он берет этот мяч. Поэтому в каждом деле есть уровень профессионализма, понимаете? Вообще каждый человек, я считаю, достигает 2 уровней такого познания. Да. Первый, он, значит, зазнается, что он там чего-то достиг. А есть уровень философский, когда он улавливает общие закономерности и становится очень высокого уровня. Он умеет посмотреть сверху на многие вещи, да? И это редко кому удается, потому что есть соотношение единичного и общего. Понимаете, между ними диалектическая связь. И достичь уровень от единичного до всеобщего и обратно вернуться к единичному, это надо хорошо танцевать лезгинку. То есть лезгинка тоже состоит из таких движений, которые фактически изображают воину, который сражается на саблях. Все эти движения, понимаете? Правда, я был лауреатом республиканского конкурса по танцам в 7 классе. Но у нас такой лезгинки не было, как сейчас. Вот это. Выходит человек танцевать лезгинку, как будто у него везде чешется. Понимаете? Ну что это такое? Ну, мужик не должен так себя вести. И второе, женщина, она же
шла, извините за выражение, вот как чайка. Понимаете, вот мы многие вещи мы теряем. Ну, трудно не заметить, что происходит в каком-то смысле деградация национальных культур. Я думаю, и вы в университете преподаете, вы тоже замечаете, что, например, как теряется языки наших народов. И вот у меня даже в связи с этим вопрос, вот на ваш взгляд, вот прогноз, что будет с языками народов Дагестана, там, на осетинским языком, вот в перспективе 20-30 лет при текущей динамике? Если родители будут обучать детей своих языкам, будут языки. Если родители не будут учить, ну там 30% может школа, вуз и так далее сохранить 30%, а 70% все равно потеряют. Понимаете? Вот ко мне, когда приходили интеллигенции дагестанские о национальных языках, один очень горячо выступал, я ему говорю, сколько у вас детей? 2. Ваши дети знают свой родной язык? Нет, понимаете? Я говорю, вы дома разговариваете на каком языке? На русском. И чего вы хотите? Я говорю, идите домой, учите своих детей национальным, потом ко мне приходите. То есть у меня функции другие, как государство. Я должен обеспечивать качественное преподавание и так далее. А все остальное в семье. У нас просто проблема бывает в том, что люди дома разговаривают на осетинском языке, но как только ребенок попадает в садик, если это не полилингвальный садик, где говорят на одном языке, быстро он теряет родной язык. И уже дома не могут исправить. Понимаете, садик – это общественное пространство. Угу. Общественное пространство у нас это поле русского языка. В основном. Кроме отдельных там сел и так далее. И ничего тут такого трагического нет. Но дело в том, что вот в Дагестане внутри аварского языка 26 языков. Понимаете? И 89 наречий. Это все же функционирует. Мы же этими вот 26 языками мы вообще не занимаемся. Мы занимаемся аварским языком. А вот эти 26 языков, там, ахвазский, чамалинский, андийский, мы этим не занимаемся. Ущельем как бы, да? Они самостоятельно живут. Хотя я готовился принять специальный закон по вот этим языкам, чтобы их помочь им сохраниться и так далее. Где-то даже определить государственное финансирование какие-то программы. Но я не успел это сделать. Но я еще раз подчеркиваю, что язык, он существует. Да, вот сегодня там спрашивали в Библии каких. Вот там Бешта есть такой маленький район там рядом со мной, самый на границе с Грузией. Там, наверное, 3-5 тысяч населения. Вот я недавно встречаю Библию на бештинском языке. Понимаете, наши эти друзья в кавычках, они думают над этим. Они печатают Библию на национальных языках народов Дагестана и других тоже. А вот возвращаясь к вашей инициативе языковой, у нас сейчас проблема, у нас до сих пор в Осетии не принят закон о языках. И очень много дискуссий на эту тему. И вот хотелось бы от вас услышать, как от государственного деятеля, вот почему для вас было важно внести закон о языках в Дагестан? Но в целом федеральный закон, он регулирует многие вопросы языковые, в том числе и на федеральном уровне, на региональном уровне. Потом есть федеральные стандарты в национальных языках,
в том числе, которые могут в регионе чего-то добавить. Хотя я очень острый конфликт входил по этим вопросам с региональными чиновниками, когда они начинали там все подсказывать. А я говорил, слушайте, я был один из составителей федеральной конституции. Вообще мы не предполагали даже, что... И второе, я руководитель рабочей группы по федеративному договору, где разграничение полномочий. Мы не исключали полномочий самостоятельных субъектов федерации, понимаете, по многим вопросам. Это написано в 72-й статье. Но из-за того, что у нас вот даже после Беслана вынуждены были, значит, там ограничить выборы руководителей глав, там полномочия какие-то, вынужден был президент централизовать государственное управление. Хотя он неоднократно, вот я участвовал в совещаниях, он неоднократно говорил, что надо вот разграничение полномочий открыть пространство для субъектов. Но мало кто на это идет. Понимаете? Вот есть, это российская болезнь вообще, централизация, единая, неделимая. Это не обязательно централизованный. Централизация и децентрализация – это два способа управления государством. Понимаете? В одном случае централизация, а в другом случае децентрализация. Многие функции, которые могли бы взять на себя субъекты федерации, держит федеральный центр. Многие функции, которые могли бы реализовывать на уровне местного самоуправления, держат органы власти субъектов Российской Федерации. И далее тоже, ниже там, да? То есть и мы получилось, что мы как будто развивали местное самоуправление. А вот вы в селе бываете и посмотрите, а что там из местного самоуправления? Вообще, вот глава есть, который назначен районом, да, а больше никаких структур уже нет. Хотя на Кавказе всегда были самоуправленческие структуры очень сильные. А ГУДК в каждом селе. Которые брали на себя многие вопросы хозяйственной жизни, распределения земли там, и так далее. Понимаете? Четкие были функции. Вот это функции государственные, вот это функции мечети, вот это функции джамаата, местного самоуправления. А на ваш взгляд, возможно, что произойдет такой откат от вот этой централизации к постепенной децентрализации, когда опять вот те органы местного самоуправления, которые, откровенно говоря, деградировали, снова возьмут на себя чуть власти? Ну, я думаю, что это процесс закономерный. Он будет происходить. Вообще эти процессы, они даже независимо от управленческих структур, сами себя иногда настраиваются, в зависимости от как меняется ситуация в стране, в мире, понимаете? Но сегодня мы можем говорить о децентрализации, тогда, когда идет, извините, военные действия идут, мы воюем со всем Западом, и мы фактически живем в военных условиях. А в военных условиях в любом государстве идет максимальная централизация. Понимаете, почему Сталин выиграл? Потому что он жестко централизовал основные вопросы управления государством, экономики и так далее. Поэтому надо... Здесь и внутренние факторы, и внешние факторы, и характер самой власти, и характер самого
управленцев и так. Вот, очень много факторов, которые влияют. А вы еще в свое время были автором такой концепции о том, что Россия – это некий союз гражданской и этнической самоидентификации. Да, что вот российская гражданская нация – это что-то между гражданским и этническим. И сейчас эта идея, она снова стала витать последние несколько лет. И вот, на мой взгляд, вот нынешний подход к формированию гражданской нации в России, он соответствует тем ожиданиям, которые у вас были там 10 или 15 лет назад? В 2003 году вышла у меня большая книга, называется «Российская нация». Может быть, это была одна из первых книг, посвященных именно российской нации. Вот я к ней апеллирую как раз. Да, в 2005 году я эту книгу подарил Владимиру Владимировичу Путину. Я даже считаю, что, между нами говоря, может быть, эта книга оказала какое-то влияние, даже то, что президент начал подчеркивать формирование российской нации. И в конечном итоге в статье 2012 года он обозначил вот это гражданско-патриотические принципы формирования национальной политики и приоритеты формирования гражданской идентичности. У него написано, что каждый из нас любит свой народ, и никаких вопросов нет. Каждый из нас, уважает свою веру. Но при этом для нас всех вместе взято все-таки более главное является гражданский. То, что мы граждане одной страны. Понимаете? Это очень важно, формирование гражданской нации. Потому что этнически нас неоднократно использовали. Но при этом я подчеркиваю, что очень много желающих, которые тут же объявят, что вопрос решен. Как в свое время писали, национальный вопрос решен в том виде, который нам достался, потом, полностью, потом окончательно, потом бесповоротно. И тут за поворотом оказался развал Советского Союза. Поэтому я сегодня как раз-таки говорил в администрации города, что нужна аналитическая работа. С кем вы работаете в городе, какие национальные движения, кто влияет, какие идеи они несут. Вот это все надо анализировать. А мы управляем как слепые котята, на ощупь. И получаем результат по одному месту. А вот хотелось бы, как уже у вас, как у представителя Дагестана, спросить, очень много разговоров о том, что есть некое культурное, общекавказское культурное пространство. Много про это статей, много книг, но есть и некий скептицизм насчет этого, что на самом деле вот это общекультурное пространство – это просто риторика. А уже давно, на протяжении последних 30 лет, каждая республика просто взаимодействует в культурном плане с Москвой, но нет культурной коммуникации внутри кавказских народов. Вот вы как это ощущаете? Все-таки есть это пространство общекультурное или это все-таки миф? Нет, нынешняя коммуникация – это одно, а исторические основы коммуникации – это другое немножко. Поэтому у меня лежит рукопись книги «Кавказская цивилизация». Как раз-таки я считаю, что Кавказ, в отличие от многих цивилизаций, которые были формированы на основе империи или конфессий, кавказская цивилизация, она формирована на общности культурных традиций, обычаев, нравов, в большей степени даже обычаи, нравов и так далее. Это все у кавказцев очень много есть. Если вы даже сегодня не общаетесь, понимаете, там с грузинами мы не общаемся сейчас, а объективно это все существует.
Понимание существует. Понимаете? Поэтому я это говорил даже президенту, что Владимир Владимирович, что когда я писал докторскую диссертацию, я написал, что около 70% потребностей кавказские удовлетворяются за счет внутрикавказской интеграции. Я говорю, а сейчас, я говорю, когда я работал, ну, по моим подсчетам 15%. То есть огромное пространство вот этих интеграционных процессов, она стала уходить. Понимаете? Да, конечно, потому Но- что чаще житель Владикавказа чаще бывает в Москве, чем в Нальчике или чем в Махачкале, к сожалению, да. И бывает это одно, а другое экономические связи, совместный проект. Я, когда пришел главой республики, я не нашел ни одного совместного проекта ни с одним из субъектов Российской Федерации. Хотя были попытки установить проекты совместные там, с Турцией, с Италией, с Америкой. Понимаете, все-таки есть базовые вещи. Вот интеграционные процессы – это очень важная часть вообще и культурного развития, и экономического развития и так далее. Потому что Маркс еще писал, что по мере развития капитализма взаимосвязь и взаимозависимость народов возрастает. То есть интеграционные процессы определяют как бы. А мы живем в 21 веке, а мыслим как в 17-м. Абсолютно согласен. Вот возвращаясь к интеграционным процессам, я знаю, ну, в бытность, когда вы были главой, вы довольно часто проводили вот межрелигиозные форумы в Дагестане. Ну, это у вас прям был... Не, у нас был постоянно действующий межрелигиозный молодежный форум. Да, да, да. Вот как раз-таки вчера Владика мне об этом говорил, он напоминал, он говорил, что бросили, к сожалению, и так далее. Ну, то есть вы это делали в том числе для взаимной интеграции народов Кавказа? как я Понимаете, понимаю. очень много людей становятся руководителями, не знающими вот это общество, которым вы собираетесь руководить. Но пока вы изучите это общество, вас снимают с работы. Знаете, например, видел региональную модель культурной политики. Вот я за 5 лет создал 312 центров традиционной культуры народов России в Дагестане. Знаете, это изменило вообще внутри, это упорядочило многие вещи в Дагестане. Мы даже вот благодаря культурной политике мы победили вот этот терроризм, вот этот бандитизм и так далее, которые не могли победить 25 лет. Люди в это не верят. Я тоже не очень верил. Я просто по результатам я посмотрел, да, культура дает такой эффект. Понимаете? Мы не используем вот эту культуру, информацию, обычаи, традиции, понимаете? Нравственность, духовные идеалы. Это огромный потенциал. Я у студентов спрашиваю, что будет с человеком, если из него духовность выходит? Они начинают. Я говорю, нет, будет труп. Потому что человек из животного становится тогда, когда Бог в него, значит, вдохнул дух. А если этот дух выходит, все. Вот роль духовности, роль культуры, роль нравственности, особенно нравственности для подрастающего и подросшего всех поколений.
Вы посмотрите, чем занимаются американские капиталисты. Понимаете? Это вообще принято везде. Создание культурных центров? Нет, принято, когда детская порнография, когда приглашают там, я не знаю, разные категории, которые живут с кем попало. Понимаете? Кто с женщиной, кто с мужиком, кто с собакой. Человечество не должно. Вы понимаете, вот я еще раз повторяю, как мой друг Гадис Абдуллаевич говорит, когда, что такое культура? Культура – это способность запретить себе что-нибудь. А если ты не можешь себе запретить, вот современные многие молодые люди, они, ну, все от жизни, уже к 20 годам все взяли. Все, больше интереса нет. Остается повеситься. Потому что исчерпал себя. А мне 80 в этом году будет. Я еще творю. Это прекрасно, безусловно. Рамазан Гаджимурадович, я вот еще хотел бы спросить, вот какой вам сейчас видится Осетия, да, и на ваш взгляд, вот, может быть, пожелание какое, как бы вы хотели, чтобы Осетия развивалась в дальнейшем, учитывая, что я знаю, вы и книгу об Осетии пишете, и всегда очень много внимания Осетии уделяли. Вы знаете, Осетия – это один из регионов России на Северном Кавказе, который исторически формирует достаточно устойчивую структуру обычаев, традиций, обрядов, ценностных ориентаций и так далее. Это все есть у осетин, больше, чем у многих других. Вот даже когда ты садишься за осетинский стол, там 3 пирога, держите там ухо, кто там самый младший, там кто-то, значит, за вас давайте, там и так далее. Там параллельно читает какую-то молитву древнюю. Понимаете? Вот осетинский народ, он привержен этим традициям. Но важно это продолжить. Важно это воспроизводить. Понимаете? Важно, чтобы воспроизводить в детском садике, в школе, в художественной самодеятельности, в современных проектах. Понимаете? То есть это надо воспроизводить, чтобы это продолжало жить. Очень много возможностей в этом. Даже я считаю, что Осетии больше всех возможностей сохранить себя, как народ, как нацию, как культуру и так далее. И Дагестан, конечно, он очень интересный, ну, там очень многонациональный. Я говорю, что внутри аварца 26 самостоятельных языков, 89 наречий. Но при этом это все вообще порой живет самостоятельно, без особого вмешательства со стороны государства. Я в Москве иногда привожу вот такой пример. Там 20 километров от моего дома есть отдельное село. Там где-то 50 хозяйств. Это село, отдельное село, имеет свой язык, свои традиции, свою культуру, свои обычаи. И никто им не мешает. Никто не собирается их ассимилировать. Они живут сами по себе. И слава Богу, салам алейкум, живите дальше. Вообще это модель нормальная, понимаете? Хотите учиться, учитесь. А не хотите, отойдите подальше, не мешайте им. А почему это вдруг приходит и говорит, вот вы ведете себя не так.
Вот вы молитесь не туда. Вот вы одели не то. Вот вы бороду отпустили. Рамзан Гаджимуратович, такой вопрос к вам. Дагестан и Северная Осетия никогда не имели общих границ, но всегда многие поколения ощущали духовное и культурное, и даже братское родство. Недавняя матчевая встреча по вольной борьбе, в общем-то, четко, эмоционально четко легла в год единства народов России, доказала это. Скажите, пожалуйста, вот какие факторы еще могли бы вот так сильно, так эмоционально сильно укреплять межнациональные, вот это родство межнациональное? Не просто связь, а родство. Вообще, понимаете, даже в спортивных соревнованиях иногда эти моменты надо учитывать. Я думаю, что вот матчевые встречи между Осетией и Дагестаном этот фактор не учли. Понимаете, осетины ведь многие помогали дагестанцам после наводнений и так далее. Понимаете? Я не говорю, что надо было кому-то проиграть. Но надо было как-то это разыграть немножко по-другому. Да, вы понимаете? Я бы, например, определил бы вот там несколько таких встреч, допустим, Абдурашид, Саадуллаев и еще кто-то. Там еще Заурбек, как его, да, и еще кто-то. Вот 3-4 встречи сделать такие на победу, а остальные 3-4 встречи сделать просто показательные. Понимаете? Ну, дело же не в том, что кто победил. Я, например, в начале встречи я болел за Дагестан, а к концу встречи я болел за Осетию. Что я хотел, чтобы было более или менее учитывалось, понимаете? Да. Поэтому эти вещи, все, что касается вот таких контактов, надо продумывать, а не просто однобоко. Понимаете? Интересно будет ваше отношение к закону, который в России вступил с 1 марта, засилие иностранных слов, когда начали вывески с английскими, скажем так, английские вывески, иностранные вывески снимать. Нужно ли вот так вот решительным образом, настало ли время, что так нужно защищать русский язык вот от засилия иностранных слов? С другой стороны, ведь, в общем-то, тот же молодежный сленг, по сути, старшее поколение уже начинает не понимать, о чем говорят молодые, хотя всегда как бы сленг был присущ молодежной среды, но тем не менее, вот нужно ли защищать уже русский язык, сегодня тоже говорили о кириллице, от иностранного влияния? Понимаете, русский язык надо защищать, но для этого должна быть определенная категория интеллигенции, который говорит, который пишет, который защищает не только законами, а именно такой активной творческой деятельностью, понимаете? Да, или как раньше, там, просветительской деятельностью. Ну, а попытки заменить это запретами, ну, тоже, наверное, надо, но это в меньшей степени будет действовать. Понимаете, вот я когда стал руководителем республики, а в Дагестане большой бардак был по образованию, я когда пришел за ЕГЭ, в Махачкале просили 500 тысяч рублей. Понимаете? И я бывшего министра, замминистра образования России Толстикову, значит, Катерину Андреевну пригласил как вице-премьера Дагестана по образованию.
И она начала мне, значит, там разрабатывать программы качества образования в Дагестане. Я ей говорю: Екатерина Андреевна, это очень хорошо, но я вас не для этого пригласил. Я вас пригласил, чтобы вы восстановили образовательное пространство в Дагестане. А это вопрос шире, чем просто качество образования. Понимаете? Образовательное пространство – это означает престижность образования в обществе, престижность образования в государственных структурах. Значит, престижность, как человек, который с отличием заканчивает, может он устроиться на работу или нет? Или легче по звонку? То есть для этого, чтобы была образовательная среда, надо менять все общество, власть надо менять. Понимаете? А без этого ничего не будет. Мы же, я еще раз подчеркиваю, что вот среднюю школу закончил, ничего не знает. Закончил университет, тоже ничего не знает. И он идет, где-то устраивается, и он по ходу начинает учиться чему-то. Спасибо. Еще тогда небольшой такой, ну, может быть, вопрос будет большим, но тем не менее последний такой вопрос у меня будет. Сегодня тут на базе компании, реставрационной компании «Скифос» несколько лет назад в Осетии, ну, назову не то, чтобы моду, в общем-то, целая тенденция наблюдалась, когда, в общем-то, фамилии заказывали, в том числе заказ приглашали специалистов, каменщиков, реставраторов из Дагестана по восстановлению своих сторожевых башен. Вот, компания «Скифос» в рамках празднования 1100-летия крещения Алании, в общем-то, несколько, много даже, скажу так, объектов культурного наследия восстанавливала. Понятно, в общем-то, может быть, проблема есть как и в Дагестане, так и в Северной Осетии, ну, собственно, наверное, на всем Кавказе. Как вам кажется, насколько пристальное внимание там должно уделять этой политике государства? Ну, политика государства я не знаю. Я, например, построил в своем родном ауле, восстановил родовую башню. Это 17 метров высотой. Значит, внутри я организовал музей и библиотеку, и наверху смотровая площадка. А эта башня, она заканчивает вот гору, 2-километровую гору от речки до верху, и на вершине этой горы стояла эта родовая башня. Я ее восстановил. Значит, мы реставрировали несколько башен, которые там внизу были. Мой сын этим занимался, приглашал группу из Ленинграда, и это сейчас ночью светится, вот этой башни. Понимаете? Но я не сумел до конца это довести. Там еще осталось несколько башен, которые надо было реставрировать. Вообще именно в моем районе, в Дагестане, больше всего оказалось этих башен. Восстановлено. Нет, вообще брошенных. Понимаете? Более того, у нас небольшой район, там 22 тысячи населения. В моем районе оказалось 6 тысяч исторических памятников. Очень много этого. Понимаете? Вот я даже там около моего села, там наверху, где я дачу построил, есть такое место, где останавливаются люди. И там надгробные памятники якобы брошенные. Понимаете, там есть на плитах языческие памятники, иудейские памятники, христианские памятники, мусульманские памятники, албанские памятники. Понимаете? Поэтому в каждой деревне Кавказа целые страницы истории. В каждой деревне Кавказа целые цивилизации. Понимаете, если так подходить. И надо, чтобы
подрастающее поколение, оно этим занималось. Вот мои сыновья мне в этом как-то помогают. Да. Сейчас растет внук, ему 9 лет. Я думаю, что летом надо заниматься с ним тоже. Ну, дать ему возможность, у меня там есть, я хочу построить еще ворота такие, может быть, вместе с ним. Дагестан, через Дагестан приходит христианство в Россию, первоначально. Понимаете, через Дагестан приходит иудаизм, через Дагестан приходит ислам. То есть это Дербент, который является, как бы, развивать ее Иерусалимом и так далее. Хотя я не знаю, это хорошее название, и теперь, по-моему, это плохое название. Понимаете? Поэтому мы совместно с муфтием и владыкой Варлаамом вместе с органами власти решили, значит, организовать такой межконфессиональный, молодежный, значит, диалог, такой постоянно действующий. И пока я был, этот диалог, он действовал, но потом тоже так, иногда. Я думаю, что вот как вчера владыка говорил, к сожалению, мы где-то это забросили. Это неправильно. Понимаете? А молодые ребята, они за нами следят. И они смотрят, вот там затеяли вот диалог, да, и бросили сами. Вот власть, она должна быть более последовательной в этих вопросах. Да. Особенно, что касается межкультурных, межнациональных, межконфессиональных. В этих вопросах должны быть традиционные связи, традиционные отношения, традиционные мероприятия. Вот в день моего рождения там над моим аулом есть большая поляна на высоте 3000 метров над уровнем моря. Там проходил ежегодный фольклорный фестиваль. Собиралось 8-10 тысяч человек со всего Кавказа. Понимаете? В том числе из Азербайджана приезжали и так далее. И если будет все нормально, мы хотим в этом году тоже это повторить. Поэтому приглашаем осетинские группы захвата. Спасибо большое, Рамзан Кашмуратович, Спасибо. за ваше интервью.